Здравствуйте! Хочу поделиться отзывом о курсе «Жизнь без кашля», о котором я узнала в Инстаграме на страничке у Татьяны Анатольевны. Весной у меня начинается аллергия на цветение, весенний поленоз, вплоть до изнуряющего кашля. Поэтому я и решила пройти онлайн-курс обучения, чтобы почерпнуть что-то полезное для себя и своей семьи. Вот, поэтому меня и заинтересовало название кинезитерапия дыхательной системы. На курсе я также узнала о технике правильного дыхания. Да, оказывается, мы неправильно дышим, а это важно для легких, ведь легкие как хрустальный сосуд. Также технику изучила подавляющего кашель. Нельзя кашлять, а если захочется, то правильно кашлять. Для меня удивительно и ново было. Курс очень уникальный, просто бесценный. Татьяна Анатольевна, безусловно, вложила душу в этот проект, отдала много сил. Это просто титанический труд, чтобы помочь всем нам устранить иные заболевания